Приветствую всех друзей, подписчиков моего канала, а также тех, кто впервые зашел на канал. Продолжаю цикл видео про водометную насадку «Ветер» для лодочного мотора «Вихрь». Итак, покатался я сезон на водометной насадке, сделал замеры скорости, посмотрел, как она работает с одним пассажиром, с двумя пассажирами, с грузом. Решил немножко ее усовершенствовать. Покажу, что я сделал. Прикупил я маховик зубчатый со стартером, чтобы заводился он со стартера. Вот стартер уже установил, подсоединил зажигание. Будет заводиться он от аккумулятора. Кнопку стоп аккуратно выведу, сделаю. Поменял бронепровода, свечи поменял. Вот, у меня была такая проблема. Один из крайних разов, когда я выезжал на рыбалку, меня засосало через решетку камень и обломало, как видите, две лопасти родного винта. Но слава богу, у меня есть запасной вот такой. Правда, он металлический. Я на нем как-то делал замеры. Идет на нем не хуже, чем на родном. Единственное, у него вес немножко потяжелее. Буду ставить его, родной снимать. Решил, в общем, я сделать заужение сопла. Вот. Ставится вот сюда сопло, у него выход 150. Посмотрел на форумах, советуют сделать заужение на 130. Для этого нам понадобится вот такую трубу я достал. 150-ю. Сделал вырез. Сейчас занимаюсь подгонкой, подканю трубу. Здесь вот я сделаю надрезы аккуратно болгаркой, и вверх выход заужен на 130. Сюда ушки приварю, и будет крепиться на болтах. Вот там есть у меня отверстие уже с нарезанной резьбой в 3 местах. Вот 2 ушка, вот 3 ушка, и будет заужение. Единственный минус: у данной конструкции не будет заднего хода, потому что крышка, которая закрывает сюда, просто по размеру не войдет. Ее пока временно сниму. Как закончу, обязательно сниму видео, как он пойдет с заужением на 130. Всем большое спасибо. Буду работать дальше. Кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи.